О, желе уже здесь, да? Это очень жевательное желе. А что он будет с ним делать? Это для текстуры, для жевательной текстуры. А как он собирается использовать его в этом блюде? Он так тонко режет. Ингредиенты для бамбинсу он прямо сейчас их готовит. Желе джина, оно очень вкусное и кислое. Значит, кислинка хорошо сочетается с едой, да? Верно. Если сладость исчезнет, а кислинка будет выделена, текстура будет отличной. А желе, а что он теперь кладет в холодильник? Я оставлю в тарелку, чтобы она остыла. А Эдварду не нужно тоже поставить тарелку в холодильник? Точно, он делает это, потому что он меня услышал.